В ближайшее время, вот я по картам смотрела сегодня, в ближайшее время там показывают, что да. То есть там реально будет заострено. Дальше, я думаю, как-то отпетляется. Сейчас пока будет заострено, да. Я по срокам не люблю смотреть, ты же знаешь. Но в ближайшее время, да. Да, будет именно там, за Там, кстати, кстати, пленных казнили, по-моему, уже. что, видосы какие-то кидали, какие-то эти. Видела? Щодо е, казні, ні, не бачила. Ні, там, я там кидали, що казнили кого-то. Я, я найду тебе скину. Я просто не посмотрела, не було зв'язку, не було інтернет нормально, я так нічого не поняла. Жахливо. Я скину. Дуже, дуже чесно, не люблю, коли такі передбачення здійснюються, але не про великий жаль. Здесь не Кстати, на, смотри, касательно июня я сегодня Одессу, когда смотрела, там показал торговый центр, кстати. И в этом торговом центре должна быть какая-то вывеска, что-то связано с золотом, продажа золота, или укор золото. что, что такое, вот, поняла? Или это билборд просто реклама, или это что-то вот, ну, живая реклама, да, вот, которая торговый центр в Одессе начал что-то фонить какой-то. Вот верю, с рекламой золота прямо вот так вот. Чтобы... Видно эту рекламу. Щодо Одеси. У нас від глядачів так. було питання: чи з'явиться е, нормальний захист міста, який дійсно буде здатний відбивати більше атак. Двое капентаклі докладу. Перспективи невтішні на про великий жаль. Да. Місто Дніпро дуже просили подивитися а, саме питання і обстрілів, і ймовірності наступу. Одеси, то тобто всі ті вот присказання, які по прильотам по всіму обсуждали, запам'ятаємо все це, да? тому що ми знаємо про сроки присказання, вони збиваються через полгода, через год це вже просто підтверджено все. То есть то, что мы говорили, обсуждали, все это помню. Касательно ну, того, что снег выпадал в Киеве, помнишь, понятно, почему теперь погода менялась, град и все остальное. Это не про поход, это про... Меня очень сильно смущает, это сон еще, касательно тебе рассказывала, о Житомирской области, как я шла в Киев, помнишь, я рассказывала? Так. Темная дорога и так далее. То есть Житомирская область, я шла в Киев. Ну, как бы... Житомирскую область аккуратно сейчас контролить нужно. Беларусь, Житомирская область, это все. Не про полноценный поход, говорю, ну хотя бы ДРГшники какие-то или что-то еще может что-то быть. Мне просто как бы в Житомирской области под родовые земли, там бабушка похоронена, просто так бы не снилось бы мне. Прямо что я темно, нет света нигде, я иду в этих чегерях кустах, в темноте в Киев, в Житомирской области. Что-то вот очень аккуратно нужно. А давай зараз більш детальніше, на карту подивимось, тому що це питання теж виставило для наших глядачів, що буде наступ на Житомирщину на найближчі перспективи. Ну смотри, я вважаю, що це більше к типу, ДРГ-шникам или к чему-то. Хорошо, чому тут сон було? Взагалі? Про повноценний, поки я нічого не говорю. Касательно, кстати, Харьковской области, насколько я помню, там мы предсказывали, что будет ситуация меняться, как-то в июне в лучшую сторону. Там вроде что легче стало в Овчанск направление у нас. Насколько мне писали? Подписывайтесь на канал, чтобы посмотреть больше уникальных предсказаний и знать, что будет завтра. Я думаю, что что-то мелкое, все-таки связано что-то с даргешниками или чем-то еще. Нужно контроль за дорогу, вообще Ждомирскую область, да, все, потому что они могут оттуда тебя типа, посунуться. Но это не про полноценное наступление. Это именно про скопление войск, про какие-то ДРГшники, что-то всякое. Просто нужно контролировать эту область. Все, тут такой намек по картам идет. Кстати, что ты спрашивала еще. А, перед цим було питання, яке називалося Дніпро. Дніпро? Наступи, так, і ситуація закрилена. Мені опять в очередний раз сегодня, область, показала сьогодні, коли я дивилася Запорожську область, показало, в раз, що там потрібно контролювати захисні споруди, тому що може бути така ситуація, як в Харківській області, що коли вони... Наступлення ж почалися, смотри, Херсонська почала, Запорожська почалася, просто зараз там мінімально все, Но она будет набирать оборота. Херсонская это какой-то остров там, я забыла как называется. А Запорожская ты тоже помнишь. По Запорожской опять намек на то, что сливают информацию в Запорожской области. Там опять карты показывали одно и то же. что будет такая ситуация, как в Харьковской с порудом. они попрут, блин, и скажут: "Ой, извините, будет такая же ситуация". Опять показывают одно и то же по карте. Касательно Днепра. Так по обстрелам помним, то что я предсказывала недавно уже. Да, в последние разы, когда мы смотрели, мы не забываем про это. Сейчас глянем, что на сегодняшний день показывает. Куда они, может, их планы поменяли. Не сомневаюсь. Днепр, да, может быть, прилет. Торговые центры, июнь. Мы же помним про это, да? Одесса подключилась по торговым центрам сейчас. А Запорожье еще, Запорожье, Харьков. Это сон про вокзала я уже говорила. Вот кто-то придет по вокзалу. Я думаю, это Запорожье или Харьков снова таки, потому что мне всегда они снятся. А касательно того сна, про то, что мне семья целая снилась, просила упокоить, помнишь? Я предполагаю, что про, про, про Харьков. Но я думаю, что все-таки это не про, не про эпицентр. Мне кажется, что все-таки это про дом. Помнишь, дом сложился, прилетела в дом после. Это на к было там из-под достали мальчика и девочку 12 лет. Что вот я помню, вот что-то вот, мне я кажется, такая там. После нашего интервью мы буквально с тобой записали, и ты сказала, что первую девчину и яких дистанут, и буквально за годину. Да, да и причем там подростки были, вот я помню, у меня во сне тоже подростки снились. Там люди писали, что это было позже, после сна. Мне такого ни разу не снилось, что ну, я думаю, что это, значит, не мертвые снились, а это мне показали будущее событие. Я думаю, вот так. Они что-то живы были, получается. Это показали будущее событие. Поняла меня? Не знаю, почему так, но показала так. Потому что я вспомнила потом. Э, я сидела... То есть это какая-то, получается, была комната. Я же говорила, там кресла стояли. То есть типа как в комнате стою. Это дом. Но это не официально. Это дом. Кровать стоит, кресло. Вот, вот дом. И они как в астрале, как в темноте, я поняла, все сидели. То есть это вот тут вот, вот такое обзорно. Так, ладно, давай не Днепор, чтобы не сбиваться. По наступлениям нет. Куда прилет может быть? Днепр? Смотри, под Днепру мне опять показывает. Опять. Вот это вот дом, куда прилетала, уже где было ТЭЦ. Помнишь? Вот озеро там рядом. Вот это направление. Почему-то я вспомнила, мы это уже предсказывали. То есть карты повторяются сейчас значит, вот это направление туда. Тут карта солнца, опять какая-то станция должна быть. Это не про детей, это про станцию, про какую-то здесь. Все, что еще? Там станция с домом прям. Опять башни не показывают. Тупо башни в этом Днепре. Вот эти вот башни, высотки, про которые мы тоже когда-то говорили, помнишь? Вот башня, правда, это 50 пентаклей. Дорогущие, вот эти в центре города или где они находятся там? Ну да, тец показывает, торговый центра опять-таки. И ТЭЦ возле жилых комплексов. Короче, склоняюсь к этому комплексу, который, может, предсказывали, потому что здесь показывают, что это было при лёту. Опять туда то направление. Что еще? Черниев, Паш, просто давай, Ян. Черниев смотрела сегодня уже, то же самое показывает. Драмтеатр постоянно направление драм театра То есть вот это направление, вот это место, куда уже прилетало, связано. И там мне, по-моему, показывало, что то ли какая-то... Я не помню, просто он рабочий или нет. он уже рабочий. да, насколько я помню. Драм-театр драм не зруйнованный. Помнишь Сейчас. Потому что показывало, как он прилетало, там что-то, ну, вот это вот представление более или что-то там. Мы как то предсказывали прилет потом драм-театру, я помню. Оно прилетело потом. Сейчас чернига, ладно, еще раз куда они стрелять планируют. Оно просто показывает, скорее всего, направление. Понял, что там, где уже прилетало, вот этот драмтеатр, вот этот район, это центральный. Там какая-то аллея рядом показывала, вот тут вот с аллеей связано, какая-то деревья, ну, я не знаю, посадка типа какая-то. Или парк, или сквер, что-то вот такое. Сейчас. Я же говорю, что направление драмтеатра. Солнце, дьявол и отшельник. Куда уже пролетала вот драмтеатр. Где-то там рядом с драмтеатром, я не знаю, Чернигове не была. Там кинотеатр должен быть недалеко от драмтеатра. Это направление. Этот район очень аккуратно. Сумська область, місто Кунотоп. Дуже просто подивитися. Обстріли? Давай і обстріли, і теж враховуючи, що ми говорили, що наступ на Сумщині можливий. Чи є в планах просуватися в цьому? Так, оскільки з того що Кунотоп… аккаунт не был оккупирован? Был оккупирован? Не-не-не, а, не, был. Не был. Хорошо. Mm -hmm. mm -hmm.